Какие планы, то есть цели вот этого автопробега? настоящий момент мы пока следуем ситуацию, то есть понимаем, что сейчас на самом деле происходит со стороны российской стороны, что происходит с нашей стороны. После чего были. Цель одна. Цель все-таки для того, чтобы сегодня, скажем так, наши граждане продавали на, yeah, на территории штор. нашей Украины. Имели какое-то понимание, то есть, у нас было какая-то свобода, то, то есть, для того чтобы сегодня их не угнетали, для того чтобы сегодня граждан скажем, давали возможность то есть, действительно принять какое-то самостоятельное решение, то есть они склоняли для того, чтобы переходить на российскую сторону. Плюс к этому есть вопросы касательно наших военнослужащих. Я так понимаю, что в настоящий момент есть какая-то часть военнослужащих, которые сегодня даже не выпускают на территорию Украины, просто блокируют для того, чтобы люди не выезжали на территории Крыма. А откуда И... такая информация, кстати? Ну, вот про... Это... А вот эта блокировка имеет отношение к тем информационным сообщениям про ультиматум Путину и Януковича? Это вот это оно, да?